39 и Апитон Фитос Глори. Ну, в весенний период, как всегда, все болеют. Воспаление горла и нос. Когда у меня это произошло, я начал принимать Апитон Фитос Глори, причем я был на дежурстве и принимал за сутки, я употребил почти полную пачку Апитона Фитос Глори, но утром у меня все равно кашель не переставал. Хотя я еще параллельно принимал гель-39 внутрь. Когда я утром обнаружил, что не пропал у меня кашель, я решил то же самое, как Алла Васильевна рассказывала, испытать фитоэнергетик. То же самое, палочку выдавил, проглотил фитоэнергетик, кашель уменьшился значительно. И после второго раза, через 2 часа приема фитоэнергетика, у меня кашель прекратился. То есть вот опять-таки то же самое показывает, что вроде как нетрадиционно, но он действует. Вот такие вот результаты.